Всем привет! С вами Андрей Прота. О чем сегодня поговорим? Да вот просто чайку попьем, используя подручные средства. Не будем делать никаких полянок, не городить каких-то сидушек и всего прочего. Не будем использовать даже нож. Ни пилу, ни ножа, ничего мы использовать не будем. Наша задача вскипятить себе чай. Ну, хотите, сделайте поесть, для кому это нужно. И не выбираем для этого никакого места. Вот нашли, проходя мимо, пенек. Этого вполне достаточно, чтобы не портить лесную основу. Когда есть такие пеньки, можно разводить кратковременные костры на них. Сейчас я вам это покажу. Вот у меня котелок и кружка. Можно в кружке, тогда еще меньше времени понадобится и воды. Вот я, наверное, буду делать в ней. Если готовить еду, то это удобнее, конечно, делать в котелке. За основу возьму пакетик. И сейчас туда добавлю другие компоненты. Так. Вот, сходил, набрал рябины, даже попалась мороженая черника и листики брусники. То есть, ну это вот у меня основа будет чайная. Кто любит таскать с собой заварочный чай, да ради бога, на самом деле невелика разница. Если человек не является ценителем чая, то все равно, что вы там будете с собой брать. Ну что, компоненты для чая мы подготовили, теперь разведем огонь на пеньке. Значит, он неровный, поэтому нужно будет сделать приспособление небольшое, выровнять его. Значит, и дальше уже мы будем делать растопку. Обращаю внимание, просто чем качественнее вы сделаете растопку, тем меньше возни у вас будет с костром. Потому что когда уже что-то горит, проще подкладывать более-менее толстые веточки, даже пускай они будут влажные, они будут подсыхать в процессе. Поэтому самая первая растопка, она является самой важной. Вот в данной ситуации у нас много... Вот стоит, допустим, ели, много мелких веточек. Они уже хорошо просохли. И есть еще много березовой коры. И поэтому, если есть кора у вас, считайте, что вам повезло, потому что вы можете ее набрать. Наберите ее сразу много. Не надо там вот одну, две, три вот таких вот срывать кусочка. Наберите сразу большой пучок. Он даст много огня, загорится другие, пока вы будете даже ходить потом, если вы сразу не набрали топлива, потом вы будете набирать, подкладывать в костер, и будет все нормально. Поэтому первая растопка, она наиболее важная. Так, теперь что мы сделаем? Основную печку-щепочницу. Я уже говорил, мы не используем ни пилы, ни топора, ничего. Только что руками делаем. Старые обломыши какие-то идут. Так. Вот я говорил, она под углом, поэтому под выровнем. Все понятно. Здесь выровняли, там выровняли. И теперь соберем основную растопку. Да, они немножечко могут быть влажноваты, но ничего страшного, они слишком тонкие. И еще что, на них вот присутствует вот эта кора. Если мы ее сейчас начнем вот так перетирать, появится та труха, которая нам и нужна. Больше шансов, что она вспыхнет сразу. И сейчас я пойду наберу коры, и мы это все запалим. Так, пока отставлю. Ну вот, мы надергали вот такой пук коры. Ее здесь много. Поэтому... Почему пока? Сразу ее пихать не надо, чтобы она не разлеталась. Потому что иногда делают такую ошибку, когда возьмут много коры, положат ее, и потом пытаются, когда у вас спички, это все хорошо. Говорят, почему там огниво показываете? Огниво это показывает тот способ, что насколько реально развести сложную растопку
с помощью, допустим, огнива, да, какого-то нетрадиционного способа. Потому что если есть спички, заморачиваться не надо. Спички или зажигалки. Подожгли ее, положили, все, и будет вам счастье. То есть технический прогресс никто не отменял. Вот. Но я показываю, что возможно разведение даже вот без всяких легко воспламенимых предметов, таких вот, когда мы находимся, птичьи гнезда, там, рогоз, допустим, какие-то разнотравье идет вот с метелками пушистыми, они легко зажигаются от любой искры. Кора, она требует большей предварительной подготовки, но точно так же она разгорается, поэтому надо просто это попробовать, и будет все понятно. Самое главное, подготовительная часть. Значит, чтобы было все попроще, вот саму кору мы берем, вот на ней вот такая белая, как бумагообразная структура, вот она нам наиболее и нужна, то есть мы берем ее здесь, так как, еще раз говорю, когда есть нож, ее очень хорошо поскоблить всевозможными там вещами там и все. У нас сейчас нету ножа, ну по условиям нашей игры, вот. Поэтому я делаю как, начинаю вот так перетирать ее, чтобы создать как можно больше вот этой вот трухи на пеньке. И разнократить саму кору. Точно так же мы, когда набрали мелких вот этих вот штуковин, если мы с них точно так же летит вот эта мелкая пыль. Вот она нам наиболее и симпатична. И теперь хочу обратить внимание на то, что про огниво говорят, что 10 раз там чиркал. Ребятки, да все равно, сколько раз вы будете чиркать. Хорошо, если у вас получилось с первого раза, значит растопка это позволяет сделать. Есть тяжелые виды растопок, чуть влажные, там приходится дольше это что-то делать. Если вы используете магниевый брусок, быстрее это у вас получится, потому что он сразу вспыхнет, да, если вы его натрете. Если нет, то от того, что как правильно чиркать. Вот так правильно чиркать или выдергивать его сюда на себя. Вот уж тоже целые проблемы раздувают. Да какая разница? Нам нужен сам результат, чтобы от искры от вашей загорелось это все это дело, да? То есть единственное, что помним, что кора, она имеет неоднородную структуру и дергается. И то есть если мы не будем, к примеру, прижимать вот это все сюда хорошо, вот, то получится так, что она будет у нас разлетаться из стороны в сторону. Ну давай. Все. Процесс пошел. И вот почему мы и набирали много коры, чтобы сразу не заморачиваться и сделать растопочку здесь. Ну и теперь можно набрать уже любых палочек потолще и туда их закинуть. Сейчас чуть прогорит, чтобы можно было уже кружечку на угольки больше поставить. И она закипит очень быстро.
Я сразу добавлю туда все вот эти свои ингредиенты. Ну все, вода уже кипит. Не стал утомлять показом, как оно это все горит. Готовится довольно-таки быстро, как на любой щепочнице. Вот. И вот уже, смотрите. Рябина стала светлой, распарилась. Можно дать ей еще настояться немного. Можно просто уже добавить чай. Смотрите, вот береза, которая была, на ней кора. Но то, что она валялась на земле, и она внутри сама по себе сырая, эта береза, на ней даже кора не успевает обгореть, как вы видите. А уже мы можем согреть себе довольно-таки большую кружку чая. Это раз. Вот смотрите, здесь та же самая картина. Не обгорела еще даже кора. Поэтому бояться, что там они где-то прогорят у вас, вспыхнут, не надо абсолютно. Но точно так же по этой технологии можно готовить на большом котле. Только маленький нюанс. Если вы будете ставить котел более большой, помимо того, что вы положили вот так, две палки, вам нужно будет сделать еще вот так. Почему? Чтобы поднять котел выше, чтобы под ним образовался уголь и вот этот жар, который будет обтекать котел. Если вы поставите на слишком низкую опору, тяги будет недостаточно. И вы не сможете подкладывать более крупные дрова. А так все остальное все так же. В любом месте вам не нужно где привязываться. Вот встали, нашли какие-то вещи. Ну, про костры я еще буду показывать. Все, пользуйтесь. Вот такая красота у нас получилась. Ну что говорить, в лес собирайтесь, выходите, заваривайте себе чаек и получайте удовольствие. Ну ладно, пока. С вами был Андрей Прота. Смотрите канал, будет много интересного.